Привет, друзья. Меня зовут Кевин Джеймс. Я родом из Мичигана. Я помню, как в детстве я первый раз увидел снег. Это был единственный, самый волшебный момент моего трудного детства. Как-то раз моя дочь Кэролайн попросила рассказать ей о снеге. Я сказал ей: найди бумажную салфетку. Надо отдать ей должное, она нашла салфетки очень быстро. И это то, что я показал Кэролайн. Благодарю вас. Я сделал такую же снежинку, но сказал ей, что настоящие снежинки несколько меньше и значительно отличаются от этой. И чем же они отличаются? Самое главное, они сделаны из воды.